Всем привет, я снимаю номер. Это как видео лайк. Я в прошлом видео объясняла в каком-то. Ну, в принципе, да, в прошлом, в прошлом, в прошлом. Вот. Второй раз уже лайк видео. Или уже третий. Ой, я не помню. помню моему второй. Ну, вот, короче. Сейчас поставлю. В удобное место теперь помню. Ну, вот, это уже с вами смотрела. Восьмой свет. Я постараюсь придумать новую конструкцию. Примени бесит цвет. Давайте его закроем. Вот там вам так будет лучше видно. Короче, это вечер со мной. До 9, наверное, часов я буду снимать это. Вот. Как бы. Типа вечер со мной. Как бы вы будете со мной. Сейчас 7 часов, пол восьмого. Ну, в принципе, эти полтора часа я могу много чего снять. Минут на 10, 15. Но я не буду такие длинные видео делать, как всегда. Да. Вот. Это будет видео минут на 5-6. Уже минута есть, поэтому минут на 7 все-таки будет. Вот. около 10 минут. Мне кажется, больше я не буду делать. Таких... Ну, как... больше этих видео я не буду делать. Ну, по времени именно. Вот. И... Кстати, хороший, хорошая весть. Если даже, я вам обещаю, что и даже если я буду болеть, я буду снимать видео. Хоть одну, допустим, неделю. За неделю просто я не знаю. Вот та неделя... Ну, вот эта неделя хорошо началась, потому что много видео вышло. Четыре или три... Четыре, по-моему, видео, я скажу. Эм, вышли покупки. Вышла энциклопедия. Эм, я сейчас скажу вышел влог. Типа влог. Эм, и выйдет это видео. Четыре видео, то есть меньше, чем за неделю. Это уже... Ура. Потому что я поняла, что я много видео никогда не снимала. То есть, допустим, в день два видео, в день одно видео. Я бы старалась снимать каждый день, но это очень тяжело. Ну, зато за, допустим, месяц уже будет 30-31 видео. Это уже радостно. Вот, ну я вот стараться хотя бы раз два дня снимать видео, хоть какие-нибудь, хоть влоги, конечно, с плохим качеством. Ну, качество такое, но более-менее можно смотреть, но оно не очень. Вот, уже две минуты идет влог, уже почти три. Ну и ладно. Я хочу сейчас порисовать. Эти тетрадки по-русскому. У меня есть такой черновик, тоже похоже на тетрадки по-русскому, потому что они такие же, в принципе. Это было сам просто показалось. Я люблю рисовать, но я не умею рисовать. Реально говорю Нет, я не буду рисовать. Это будет полный отличный дневник. Я его уже, как бы сказать, типа оформила. Я нашла свой декоративный скотч. И еще я купила. Вот так вот сейчас оформляю. Хотя раньше я оформляла его в Так, да? Но мне не очень понравилось это оформление. И я решила оформить уже полноценный скотч. Ну как и все оформляют. Лера рукожоп. Это я. Весь он рукожоп просто, я не знаю. Кожу под Бога. Я... Извините. Я знаю, от конструкции упадет. Если я что-то передвину. Извините. Она сейчас скоро упадет. Это я точно знаю. Я формирую четырьмя скотчами. Первый скотч, синенький, я его сейчас наклеила предварительно. Ну, в принципе, это было где-то в обед, просто я не схотела снимать видео. Дальше красным, я их показывала во, во влоге, также желтым. И у меня есть вот такой вот скотч, он большой достаточно, он толстенький, вот по сравнению с этими он очень толстый. Еще хотела купить в Тамбове, но в Тамбове их, к сожалению, не было. Точнее, они были, но в которые мы заходили в канцелярский Но там они были очень дорогие, но там были наборами по 7-8 штук. И как бы мне не захотелось там за 200 рублей брать. Мне как бы не захотелось. И я решила, лучше я здесь возьму таких вот скотчей. Там еще зелененький хочу взять. За 11 рублей. И потом за 15 возьму. Вот. Точнее, с 15 я еще за Ринскую возьму. Ну, там же такие же цвета, но он, они потоньше. Вот, потому что я хочу иметь много цветов и разных толщины. Да, и как, новый, как сразу снова завезут, я попрошу маму деньги, и я пойду закупать канцелярий. Потому что я люблю канцелярию. Это уже, наверное, все знают. Также я люблю вести личный дневник. Вот такие вот я уже давно купила, но я не знаю, где его еще найти, потому что их не привозят сейчас. И мне обидно. Он вот, такой с сердечками красивенький прикольный. Он красивенький, очень прикольный. И он получше качества, чем вот эти мои новые декоративные скотчи. Да, тут он как бы, он качественный. ну какой есть. Вот, вот этот. Я этот лук на 10 минут. Я вам тогда покажу, как я оформляю, как я пишу, чем я пишу. Я пишу и же ручкой. Ну, конечно, не длинная карандашом пишу. Я пишу не просто ручкой, а я теперь пишу цветной ручкой. Мне очень понравились эти ручки. А, я косо человек, блин. А, а. Я вырву эту страницу. Вот это единственная страница, которую я вырвала за все время. Я мало бы таких страниц вырвать, потому что мне все-таки жалко эту страницу. Потому я рукожок, я не умею. Кстати, очень красиво у меня тут получилось. Вот это, там, ну, в принципе, у меня ничего не Вот это вот очень классно получилось. Очень красиво. Ну, видите, я рукожок, я ровно не умею клеить. Вам так не видно, но реально я не ровно клею. Ну реально, и, mm -hmm. и, и мне это как бы немного расстраивает. А мне делают желтую страницу или красную? Сейчас посчитаем. Блин, я не знаю, считал. Беньки, беньки ели вареники. Красный. Я не, я не хочу долго читать. Беньки, беньки ели вареники. Рядико. Нет, звездочка жевачки тут вот тоже, вот, знаете. От Orbit White. Ну, места на знаете, уже тогда к вам вернусь, когда уже... Потому что вам будет неинтересно, как я это все заполняю, как я это что-то делаю. Поэтому давайте к вам вернусь, когда я уже заполню в них, ну, и попытаюсь заполнить. Вот, и... Короче, ну я вам покажу там, когда допустим, скотч наклею, как нибудь так. Поэтому ждите. точнее, это будет через секунду. Так, вот я уже сделала такую красненькую рамочку. Это получилось лучше, чем другая та. Посмотрите, вот эту. Смотрите, с Это уж, потому что здесь, видите, здесь пробелы разные. Вот тут неровно все. Вот тут я заклеивал, там видно. Здесь он видно. Ну, не видно. Так, я сейчас буду заполнять. Юрий заполнить буду сейчас с вами. Потому что я достаточно буду заполнять, но сейчас схожу за ручками, они там бежат, у бабы, мама там, у папы. Вот, сейчас схожу и к вам вернусь. Вот взяла две ручки, потому что третью не захочу, не захотела брать, но хотя она здесь валяется. А, он лежит я не буду показывать. смысл я бы наверное заполнить желтенькой вот здесь я заполняла сиреневой. здесь мне не очень понравилось потому что я заполнялась разными цветами и это не очень получилось ну ладно, это была моя первая я купила вот эти так, сейчас я заполняю начинаю я числа, пишу я число не то, что там, как в школе, допустим, на некоторых предметах, там, типа, 9, там, так, типа, а я пишу в, в левом углу... углу, я пишу 0, 9, точка, 11, 15, то есть мне всего месяц осталось ввести. И я буду стараться вот это все запомнить, потому что я хочу вести до Нового года. С Нового года начать новый дневник. То есть 16 год, новый дневник. Да, я буду стараться довести полностью. Но это будет вряд ли. Дальше пишу посередине, то есть... Я написала. Пишу. Покажу как. Я пишу, допустим, ну, привет. Покажу вам как. Привет. Восклицательный знак. Я всегда делаю. Вот я пишу. При... Вам ну, не видно. Короче, вы как я отступаю. То есть, да? Я пишу, привет восклицательный знак. Дальше я, допустим, пишу там, то, ну, что у меня случилось. Допустим, сегодня. Да, у понедельник. Понедельник, первый. Я пишу полностью буквами. Первый день второй четверти. И смайлик грустный. Я еще люблю клеить распечатки, такие сегодня здесь валяются. Сейчас могу, допустим, другу приклеить. У меня есть как-то большие распечатки. Вот такой, там, вот такой, да. Так и маленький. Сейчас вы сравните, пока она маленькая. Сравнение с этой допустим, сейчас возьму такой же смайлик, ну, или, ну, допустим, вот этот, да? Вот. Это их разница. Поэтому я их клею, наверное, больше такие. Но такие клею, когда, то есть, большая страница. Поэтому я пока буду клеить такие. любимый клей? Мой клей. Вот он. Такой, вот такие клей показывал в покупочках. Хороший клей, очень хорошо клеит. Так, он такой Я чуть-чуть намазываю, то есть сам смайлик промазываю и конечно же клею. Так. Он, кстати, защелкивается на щелчке. И клею я примерно вот сюда. Около записи. Примерно вот так вот. Дальше. Допустим, что мне еще за этим. Лучше же вернусь, когда я все напишу и как бы вам расскажу частично, что там было. Да. Короче, я дневник, вот так не получился. Вот страничка. Как сказать, заполнить дневник, я заполнил страничку в дневнике. И в принципе это все мое видео. Сейчас посмотрю, такое время сейчас. Уже 8 часов. Примерно до этого времени я должна была снимать хотя бы полчаса. Алло, у меня там... Как никак. Ну вот. Видите, ну, там какие-то построили будут, потому что моя бабка, очень Вот. И, в принципе, это конец видео. Поэтому всем пока. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки. А я меня руку Ставьте лайки, как я сказал. Пиши свои божественные комментарии внизу. Там что-то упало. Ну, короче, мы должны свои борьбы комментарии внизу. Должны. Обязаны. Ладно, я уже пойду снимать второй кукинг. И всем пока. Сейчас же это видео и выйдет. Поэтому... Ну, поэтому, поэтому. Ладно, пока.